я думаю, что из каждой плохой песни можно сделать свою хорошую. То есть какая бы она ни была идиотская, извините, но можно из нее сделать вот, ну, просто свою, чтобы она зазвучала. И вот сейчас мне дали песню как раз такую, которая для меня совершенно необычная. Вот. И если я сделаю из нее хорошую, я сам себе докажу, что я был прав. А если не получится, то, конечно, это будет не очень приятно. Я думаю, я не займу первое место с этой песней. Но по десятке я надеюсь остаться. А сейчас смертельный номер. Внимание! Мы ждали этого на протяжении нескольких недель. Алексей Гоман исполнит зажигательную песню «Луна и текила». Это всего одна из многих сотен историй. В небе плыла луна, и ты сидела у моря. Гасли вокруг огни, и нас волною накрыло. Были совсем одни, а ты луна и текила. И голосом ты беспечным о чем-то мне говорила. И все это казалось вечным, я ты луна и текила. Лёш, значит, конечно, получил удовольствие. Слава богу. Не я ли просил тебя начать двигаться? И это вот эта смесь матросского танца, яблочко, с элементами латиноамериканского, значит, очень глубинного танца. В общем, я тебя поздравляю, ты молодец, такой же обаятельный, не портишься. Вот неделя прошла, не испортился. Поздравляю. Спасибо. Ты знаешь, Лёш, вот отметил для себя, что как вот и русские песни поешь хорошо, так и зажег ведь. Латиноамериканская песня, вот я сомневался, сможешь, не сможешь. Я тоже. Но зажег, по крайней мере, зажег. Я считаю, что ты с задачей справился. И то количество эмоций положительных, которые ты вот в своих тех песнях передавал залу, я думаю, что то же самое происходило сегодня. Я так понимаю, что вы уже влюбили в себя полстраны, определенно. И чем бы ни закончился для вас этот конкурс, я так думаю, что вы свою нишу уже завоевали на нашей эстраде. И я вам желаю успехов. Спасибо огромное. Леш, скажи, пьют в Мурманске текилу? Мне, кстати, многие спрашивали, мне подходили, говорят, ты текилу-то пил? Ну, я говорю, нет, они говорят, ну понятно. И вот это не умеешь солью с лимоном лизнуть, вкусно не умеешь? Надо попробовать будет обязательно. Ты-то зато хорошо умеешь, Фёкла, вот тоже. Извини, пожалуйста. Знаешь, что я подумал? Сегодня у нас зарубежная эстрада. Как бы песни на русском языке, но вообще-то зарубежная эстрада, английский язык. И я вдруг для себя неожиданно расшифровал твою фамилию. Она с английского переводится как «иди, мужик». И я тебе хочу сказать, что, Лёх, иди вот так вот и становись артистом такими же шагами, как ты идёшь. Вот не сбивайся с пути, и все получится. Спасибо тебе огромное. Спасибо. Удачи, Лёх. Спасибо.